роса золотая, завитая, теплым солнцем залетая на спине ее коса. Вот уже почти что час класс разглядывает нас. Мы на первой парте, рядом. Я сижу, как сноп огня, нестерпимо, синим взглядом. Так и смотрит на меня. Нет, не смотрит, чуть косит. Только я по горлу сыт. Я взмолился: отсадите, хватит, кончено, пора. Сесть готов я даже к Вите, хоть подрался с ним вчера. Отсадите, говорю, а не то совсем сгорю. Но и дома нет покоя. Вспомню, снова жарко мне. Небо синее такое, а еще в окне ветка ивы золотая, как косичка завитая.